was? Клянешься, Маргарита, ты мужа жалеть, всю жизнь будь приветливой, ласковой быть. Маргариту любить, полы подметать, посуду мыть. Маргарита, обещай нам быть веселой, принимать его друзей, наливать не только чаю. Обещаешь? О жене проявлять ты заботу, всегда целовать, уходя на работу. Маргарита, обещай нам перед бурей не бросать в него кастрюли. Ссору вас не будем знать мы. Обещаешь? Можно так побольше даже насыпать в знак обещания. Обещаешь не пить хмельного зелья, но только если в праздник для веселья. Можно еще, еще. Надо хорошо пообещать. Маргарита, обещаешь хозяйкой идеальной быть, фамилию мужа своего носить. Обещаешь быть хозяином в квартире, с тещей, дружбе жить и в мире. Маргарита, обещаешь свекровь любить и уважать, часто в гости приглашать. Подмигнув, пройдет налево, ты решительно и браво от нее свернешь направо. Обещаешь? Маргарита, обещаешь с мужем рядом быть всегда, какая бы ни пришла беда. Вот такое замечательное у вас дерево появилось, и очень скором времени ваши гости украсят ваше дерево вам пожеланиями. Чуть-чуть попозже. Дорогие друзья, посмотрите, пожалуйста, на молодоженов. Нравятся вам они? Да! Красивые? Да! Ну что ж, законная жена с супругом стоят, любуются друг другом. Пора и нам взглянуть на них, на первый танец.